You're <laughs> my- Вітаю, Ви дивитесь підсумковий випуск програми Об'єктив в студії для вас. Працює Анастасія Коваленко. І у найближчі півгодини ми пригадаємо найважливіші теми тижня, що минає, і поговоримо з гостем програми, аби зрозуміти кращі деталі подій, які відбуваються навколо нас. Дніпропетровськ український незламний, нескорений, стабільний. Дніпропетровськ, котрий сьогодні своїм скаженим патріотизмом тримає всю Україну. І це чудово знають у ворожому таборі, тому і тріпотять, адже відчувають, що зламати загартовану українську сталь неможливо нікому у світі. Нікому не під силу поставити на коліна наших воїнів, котрі захищають від російської навали найдорожче свою батьківщину. І тільки людям у білих халатах відомо, якою ціною даєть Ця ця шалена боротьба за незалежність. Скільки болю та крові несе з собою ця війна? Тому сьогодні до нашої студії ми запросили не побоюся цього слова найвідомішого медика Дніпропетровська, головного лікаря Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, лауреата найпрестижнішої всеукраїнської премії Людина року року-2014» Сергія Риженка. Добрий вічер Сергія Натолівич. Ми благодарім вас за то, що ви знайшли время і посетили нас. Первый вопрос у нас будет такой. Вот сейчас настало перемирие. Насколько легче работается вашему медицинскому учреждению? И так ли это вообще? Можно ли говорить об этом? Хотя в стране перемирия все равно в больницу Мечникова поступают раненые. Буквально позавчера мы приняли двух очень тяжелых бойцов черепно-мозговые ранения, которые закончились очень-очень Долгие операции, и наши лучшие нейрохирурги, по сути, одного бойца вернулись с того света. Если бы он не попал в больницу Мечникова, можно было бы в прошлом времени говорить ее о ее судьбе. Так, пока он выздоравливает, хотя еще в коме, но есть положительная динамика. И мы надеемся, что все будет хорошо. Он не только выздоровеет и сможет вернуться к нормальной жизни. Если говорить об уровне профессиональной подготовки врачей наших, я имею в виду вот с начала войны и по сегодняшний период, вырос ли он, есть ли динамика? Конечно, я не стесняюсь этого говорить, что в начале войны мы не были готовы к таким масштабным травмам, которые с 9 мая начали поступать к нам в больницу Мечникова. Это миновзрывная травма, которая, к сожалению, не щадит никакого органа. Разбивает и сосуды, и кости, и мышцы. И зачастую врачам приходится иметь дело с огромной политравмой, где 40, 50, иногда и 80 ранений. По сути, складывать по частям человека. Это занимает очень много времени. Специалисты разных направлений работает, чтобы спасти бойца. А самое главное, что результаты уже в настоящее время, мы можем сказать, не только позитивные, а и по мировым стандартам очень хорошие. А чему пришло учиться? Да всему, абсолютно всему, потому что, вы знаете, в мирное время именно взрывная травма по сути не присутствует, а 90% бойцов, которые получили ранения, это именно минозрывные травмы, это осколочные травмы громаднейшего плана, это большие развернутые ранения. И врачи, травматологи, хирурги, которые оперировали хорошо в мирной жизни, они не были готовы оперировать во время войны. Нам пришлось приглашать израильских хирургов и хирургов из Германии для того, чтобы те азы военной медицины, все-таки внедрить в больницы Мещиков. Мы это сделали на ходу и очень быстро. В течение двух недель, когда к нам массово поступали военные, мы насколько подняли свой уровень, что иногда те доктора, которые приехали с из Израиля, говорили, что такое ощущение, что вы 25 лет оперируете минозрывную травму. Но Израиль постоянно находится в войне, да, военные действия идут, поэтому я думаю, что э израильским медикам, в общем-то, это все не в новинку. Лучше всего, да, вы правильно подметили, что лучше всего справляется с минозрывной травмой страна, которая воюет. И там уровень оказания медицинской помощи, хочу вам сказать, повыше, вот именно для раненых повыше, чем в любой другой стране мира. Ну если говорить о наших партнерах, кто они, кто помогал больше всего? Больше всего нам помогли литовцы. Я хочу искренне сказать, в первую очередь, президенту Литвы, Дали Грибовскайте. Я ее поблагодарил, когда было вручение премии Человек года. Она тоже была в числе лауреатов. Это очень почетно, когда с уровня президента страны идет помощь раненым, помощь именно в больницу Мечников, помощь в госпиталь. Мы это очень оценили. Никто не думал, что к нам приедет автомобиль скорой помощи, в котором есть специальное хирургическое место, где можно оперировать, не выходя в полный рост, стоя хирургом. Это оборудованный автомобиль, который мы получили от литовского народа. Это самолет, который пришел с медикаментами которые нужны для лечения раненых. Ну, это вообще очень здорово, когда страна помогает стране в такое трудное время. Ну, я думаю, что с началом войны в Украине у нас очень сильно начало развиваться именно волонтерское движение. Расскажите немножко о волонтерах, которые днями и ночами спали в больнице Мечникова, которые с ложки кормили наших украинских героев, которые Просто не жалея ни сил, ни времени, ничего, вот помогали, помогали общему делу, чтобы выстоять, чтобы отстоять эту независимость и выиграть в этой войне. Волонтеры, по сути, это свободная специальность, и мы не можем командовать волонтерами. Но те волонтеры, которые работают в больнице Мещика, это люди, которые по душе пришли помогать военным. Они не думают о дополнительных вознаграждениях. Они зачастую стесняются сказать, что они сделали. Они настоящие трудяги, которые делают все возможное, чтобы привлечь лекарства, принести одежду для того тяжелого раненого, который поступает в больницу. А их в больницу поступило 1270 самых тяжелых. Это только тех бойцов, которые получили громаднейшие ранения. Мы не считаем тех, кто заболел, тех, кто попал из мирных жителей. Их тоже сотни. Вот именно, именно волонтеры. Я считаю, что в настоящее время сложилась великолепная группа этих людей. Среди них мама, которой сын погиб от больших кровотечений, очень громаднейших ран. Его спасти не могли. И она посвятила себя вот именно такой волонтерской профессии, чтобы спасать других. И молодые женщины, которые наверняка забросили все остальное, не думают только о том, как помочь раненого, найти его, передать, найти родственников, но все возможное для того, чтобы эти люди могли себя чувствовать ближе. Ближе, чем другие, как дома. Вот знаете, вот создают обстановку, которая располагает. Нам это очень приятно. Я думаю, что если бы их не было, очень тяжело было бы решать массу вопросов. Сергей Анатольевич, ну вот э, совсем недавно Днепропетровский еще прогремел на Украину тем, что у нас... Тысячи людей пришли сдавать кровь. Да. Когда в этом была вот такая острая необходимость, и я знаю, что это продолжается, потому что э, в крови больницы нуждается постоянно. Э, помните этот день, помните вашу, вашу реакцию. Ну, я скажу больше, за время военных действий мы перелили более тонны препаратов крови. Это большое число которые даже представиться невозможно в объемах в этих пакетиках, которые сегодня получают наши раненые, были бойцы, которые по сути меняли свою кровь дважды для того, чтобы выздороветь, им переливали литрами каждый день для того, чтобы восстановить баланс, для того, чтобы они жили. Я рад, что мы смогли сделать все возможное совместно с днепропетровцами. Они все-таки костяк этой, этих больших начинаний, которые называются «Спасать людей». Они приходили, они выстраивались такими очередями. Я, приезжая на работу около 7 утра, когда увидел очередь под 100-600 человек, а мы назначили прием на 10, регистрацию, я понял, что наш народ настоящий. Он подлинно сильный, он имеет сочувствовать, сопереживать и пришел сдавать кровь без, без всяких там дополнительных приглашений. Мне пришлось извиняться, потому что заготовок для приема крови, а их пробует специальная станция, банк переливания крови, у нас просто не хватало больше, чем на 500 человек, хотя и довезли на 700, но все равно масса людей попасть не смогли и очень обижались. Я их успокаивал, что Главное то, что вы пришли, главное то, что вы показали, что вы вместе с этими бойцами. Это очень трогательно. Сергей Анатольевич, и в завершение нашей беседы страна отметила заслуги наших врачей. Вы были лауреатом премии «Человек-года-2014», получили эту престижную премию. Скажите, насколько она была ожидаема для вас, и какие эмоции переполняли, когда вы вышли на сцену? Знаете, вот, никто с нас… Не ждал никаких премий, никто не ждал никаких наград, подарков. Все просто работали еще за сутки до поездки в Киев. Мы думали, что у нас наверняка это не получится. Как раз привезли еще очередную группу бойцов, и поздно вечером в пятницу мы позвонили ректору Национального уровня университета, зная, что у них есть микроавтобус. И такой, знаете, говорим, если... Геннадий Григорьевич Пивняк поддержит нас, даст автобус, поедем. Если не даст, мы все равно уже никуда не выйдем, потому что мы сидим тут в круглосуточной больнице. И он говорит, ребята, да, конечно, берите, езжайте, сколько надо, сколько и будьте, и получайте, обязательно получайте награду. И единственное условие, которое я смог поставить перед организаторами, это можно, чтобы премию человек года получили со мной лучшие хирурги больницы Мечникова. Они ее заслужили, не я. Ну и это получилось очень здорово. Нас, нам аплодировал весь зал, вставали президенты, все жали руки вот в театра. Это не театр, а дворца Украина. Это было насколько торжественно, что еще Сутки до этого никто ожидать не мог такого. И мы, только, ну, знаете, большой радости, когда вышли оттуда, почувствовали себя действительно маленькими героями. Что для вас это премия? Ну, это, в первую очередь, почет, большой почет коллективу. Ну, я и рассказывал, что стараюсь быть маленьким связующим звеном для того, чтобы обеспечить работу такой большой операционной площадки, как больница Мечникова. Ну, пока удается. Мы хотим сказать огромное спасибо за ваши золотые руки, за ваш ежедневный, суточный труд. Спасибо за то, что вы спасаете наших украинских героев, и победа будет за нами. Спасибо. спасибо. Я дякую вам, что вы нашли час и завітали до нас. А мы продолжим далі и поговорим про інші темы тижня.